Привет! Мне 21 год. Две руки рождения! Нос один, надеюсь. Я профессионально занимаюсь танцами, профессионально бинг а, Учился, правда, на электромеханике, морских судей, на детском национальном морском академии, офицерский состав. Долго учился выговаривать. Я могу сказать, что я круто танцую, но такое... А, рисую тоже очень хорошо. Говорят, что у меня нет мозгов я хочу стать профессионалом. Очень люблю музыку, особенно молодежную, в стиле хаос, электро, драм. Но не забываю о старых, ну, относительно старых жанрах музыки, как драм, R&B, Soul, рэп, рок. А, я умею вот так вот ногами брать стул и переворачивать его. Да, обалдеть. Сильно блещу. Я стану профессионалом. Идеальная вечеринка это когда весело, здорово и много бэпси Я идеальная вечеринка, это вечеринка на крыше 25-этажного дома с количеством 180 человек. Как минимум 10 колонок на 356 ватт, это так как я люблю. Микшер не один, два винила. Вот разверните камеру на 180 градусов, вы увидите идеальную вечеринку. Это напиток безалкогольный, сильно газованный, натуральный, ароматизованный пепси -кола. Я не знаю, фильм пепсимена. мне кажется, что-то типа... А может быть, это что-то такое? Или, ребята, смотритесь на неглупого человека. Нет, я вас не взял. Я бы тут показал 15 оборотов на голове, но боюсь, что у меня не останется волос. Я еще могу парочку. Десятка, но...